Давай сразу проясним. Люди с избегающим типом привязанности не возвращаются с букетами и раскаянием. Они не стучатся в твою дверь под проливным дождем, не шлют длинных сообщений с признаниями в любви. Нет. Они уходят в тишине, но их молчание – это не покой, а дистанция, не признак безразличия. Так как же понять, что они скучают? Как узнать, что человек, который когда-то оттолкнул тебя, сейчас сидит в тишине и думает о тебе куда чаще, чем готов себе признаться? Позволь мне рассказать тебе правду. Когда человек, бегущий от близости, начинает скучать, его тоска никогда не бывает громкой. Но знаки, они буквально кричат. Знак первый. Они не скажут «я скучаю», не появятся на пороге с цветами и не будут звонить, рыдая посреди ночи, чтобы излить душу. Это не их стиль, не их язык. Когда избегающий человек начинает скучать, его чувства не облекаются в слова. Они просачиваются в поведение, в едва уловимые поступки. И тот, кто этого не понимает, принимает молчание за точку в отношениях. Но для него молчание – это оглушительный шум, хаос внутри. Это буря чувств, которые он слишком боится облечь в слова. В этом и заключается ошибка, которую совершают многие после разрыва с таким партнером. Ты думаешь, что отсутствие контакта означает, что он движется дальше, что его молчание – это равнодушие. Но избегание – это не отсутствие эмоций, а неспособность с ними справиться. Это тишина, не покой, это дистанция, огромное внутреннее давление. Давление, от которого он не знает, как избавиться. Эмоции, которые он прячет так глубоко, что они начинают прорываться наружу, странными, окольными путями. И если ты не будешь внимательна, ты пропустишь каждый из этих сигналов. Когда такой человек скучает, он не звонит тебе. Он ищет спасения в привычных способах защиты. Например, молча наблюдает за твоей жизнью в социальных сетях. Он смотрит твои истории, не оставляя реакций. Листает старые фотографии, мысленно возвращается в места, где вы когда-то были вместе. Но все это из тени. Не потому, что ему все равно, а потому, что ему до чертиков не все равно. И он понятия не имеет, что с этим делать. Его тоска по тебе не светлая романтическая грусть, а поле битвы внутри него. Это страх, это уязвимость. И единственное, чего он боится больше, чем потерять тебя, это встретиться с этой уязвимостью лицом к лицу. И что они делают? Подают едва заметные сигналы, оставляют хлебные крошки, прощупывают почву. Это может быть лайк под постом многонедельной давности или случайный рассказ общего друга о том, что он о тебе спрашивал. А может, странное сообщение из ниоткуда. «Привет, помнишь тот фильм, что мы смотрели?» Это не случайность. Это продуманный ход. Их способ докричаться до тебя, не издав ни звука. Они жаждут связи, но не выносят дискомфорта, который сопровождает прямую просьбу о ней. И давай будем честны. Если ты не стоишь на ногах твердо, если все еще блуждаешь в лабиринтах их хаоса, ты соберешь эти крошки и устроишь из них целый пир. Ты увидишь просмотр своей истории и убедишь себя, что они вот-вот вернутся. Ты услышишь упоминание своего имени и начнешь ждать звонка. И знаешь, что произойдет? Ты снова окажешься в том же цикле. Будешь гнаться, протягивать руку, пытаться облегчить им задачу. Будешь расшифровывать сигналы, которые они слишком боятся прояснить. И каждый раз, поступая так, ты показываешь им, что их тактика работает, что молчание приносит им любовь, а отстраненность – внимание. Но их молчание не должно быть твоим приглашением к танцу. Их отсутствие не должно заставлять тебя сомневаться в собственной ценности. Пойми главное, они отстраняются не потому, что тебя было слишком много. Они отстраняются потому, что твоя любовь затронула в них что-то, с чем они не готовы были встретиться. Возможно, детские травмы,
страх быть увиденным по-настоящему или стыд, который они так и не исцелили. Но что бы это ни было, твое присутствие стало катализатором. И вместо того, чтобы исцелиться, они сбежали. Поэтому, когда они скучают, в их тоске нет чистоты, нет исцеления. Она хаотична, искажена, полна сожалений. Они не знают, как назвать это чувство, и отказываются его выражать. Но то, что они молчат, не значит, что его нет. Тебе просто нужно научиться читать между строк их тишины, понять, что она может быть наполнена эмоциями до краев, что люди, которые отталкивают сильнее всего, часто скучают больше всех, когда ты уходишь. Но не принимай их молчание за силу. Не убеждай себя, что у них все в порядке. Эта тишина кричит о том, что они эмоционально парализованы и не способны справиться с чувствами. И вот что тебе нужно понять. Их молчание – не твоя ответственность. Ты не переводчик чужой душевной незрелости, не спасатель для того, кто отказывается расти. Твоя задача – услышать эту тишину и все равно выбрать себя. Ты можешь весь день чувствовать их энергию, улавливать их мысли, ощущать тихую боль за их поведением. Но если у них не хватает смелости сделать шаг навстречу, если у них нет инструментов для честного разговора, они не получат доступа к тебе. Потому что эмоциональная близость – это не просмотры историй, не лайки и не туманные сообщения. Это полное, честное, прямое присутствие. И если они на это не способны, значит, они не готовы к тебе. И вот самая горькая правда. Ты не должна искать ясности у того, кто предлагает лишь туман. Не нужно вымаливать финал у того, кто сбежал от начала. И не стоит держать дверь приоткрытой для того, кто однажды сорвал ее с петель, назвав это любовью. Позволим остаться в их тишине. Позволим ощутить пустоту, которую они сами создали. Позволим сходить с ума от тоски, но позволим делать это в одиночестве. Потому что в тот миг, когда ты начинаешь принимать крошки за любовь, ты предаешь себя. Ты заслуживаешь настоящего. Ты заслуживаешь присутствия. Ты заслуживаешь того, кто не заставит тебя читать между строк, чтобы почувствовать себя любимой. Человек, который по-настоящему скучает, не заставит тебя гадать и расшифровывать. Он появится. Он заговорит. Он сделает самое трудное, будет уязвим. И пока этот день не настал, единственный достойный ответ на тишину – твоя собственная. В этом твоя сила, в этом твой рост. Так ты разорвешь этот порочный круг. Знак второй. Они никогда не говорят прямо, правда? Вместо этого они действуют тоньше, пассивнее и, признаем честно, куда более манипулятивно. Они разбрасывают хлебные крошки, бросают в твою сторону крупицы внимания и отступают, наблюдая, бросишься ли ты в погоню. Это не растерянность, не ошибка. Это рассчитанный ход, игра на их условиях. Они надеются, что ты проглотишь наживку. И если ты не будешь осторожна, ты это сделаешь. Давай перестанем делать вид, будто это безобидно. Это не просто лайк или невинное сообщение, это эмоциональная манипуляция. Человек точно знает, что делает, предлагая ровно столько, чтобы удержать тебя на крючке, но никогда не давая достаточно, чтобы удовлетворить твои потребности. Когда кто-то присылает тебе стикер после недель молчания или реагирует на историю в Инстаграме, это не случайность. Это не просто проверка связи. Это их способ держать эмоциональную дверь приоткрытой, самому оставаясь на пороге. Почему они так делают? Потому что это работает. Потому что они знают. Как только ты почувствовала эту связь, как только открылась им, твой мозг запрограммирован держаться. Ты начинаешь надеяться, искать знаки, убеждать себя, что, может быть, в этот раз все будет иначе. И когда они бросают эту крошку, цифровой комплимент, старое воспоминание или песню, которая когда-то была вашей,
это возрождает твои чувства. Это снова втягивает тебя в игру. И вот в чем ловушка. Им даже не нужно брать на себя обязательства. Не нужно быть рядом. Не нужно меняться. Им достаточно дать тебе дозу былой связи, и бум! Ты снова в этой спирали. Анализируешь каждое слово, каждый смайлик, каждую паузу между сообщениями. Это цикл зависимости. Тебе дают ровно столько дофамина, чтобы ты что-то почувствовала, но никогда не дают столько, чтобы ты почувствовала себя в безопасности. Вот что это такое, когда тебе бросают крохи. Это надежда, искусно созданная, чтобы держать тебя в ловушке. А теперь давай посмотрим правде в глаза. Эти крохи — не любовь. Это всего лишь «я увидел твой пост и подумал о тебе». Это не привязанность. Это контроль. Это кто-то проверяет, осталась ли у него эмоциональная власть над тобой. Это человек, который не готов выбрать тебя, но и отпустить не готов. А ты заслуживаешь большего. Ты заслуживаешь того, кто приходит в твою жизнь всерьез и надолго, а не того, кто бросает горсть крошек, чтобы посмотреть, прибежишь ли ты на зов. Спроси себя, сколько раз ты отвечала? Сколько раз твои надежды взлетали до небес лишь для того, чтобы снова рухнуть в знакомую пропасть разочарования? Сколько раз ты перечитывала его сообщение, убеждая себя, что оно значит гораздо больше, чем есть на самом деле? Ты начинаешь торговаться с собственными принципами. Ты ищешь оправдание его поведению. Может, он просто боится обжечься? Может, ему нужно больше времени? Но пойми, ему не сложно, ему просто удобно. Удобно знать, что ты все еще на эмоциональном крючке, даже когда он не готов предложить тебе ничего настоящего взамен. И в тот момент, когда ты клюешь на приманку, когда отвечаешь, ты даешь ему понять, что крошек достаточно. Что его молчание, за которым следует внезапный проблеск внимания, все еще вызывает реакцию. Все еще держит тебя рядом. Все еще занимает место в твоей жизни. В этом и заключается трагедия. Ты становишься соучастницей своего собственного эмоционального голода. Ты продолжаешь верить, что однажды эти крохи превратятся в настоящий пир. Что однажды он проснется, осознает твою ценность и, наконец, выберет тебя целиком и полностью. Но он этого не сделает, потому что ему и не нужно. Ведь ты все еще здесь, ждешь, проверяешь, надеешься. Так что же делать? Признай это. Дай этому имя и верни себе свою силу, потому что в ту секунду, когда ты перестанешь реагировать, игра закончится. В тот миг, когда ты перестанешь отвечать на расплывчатые сообщения, в ту секунду, когда ты перестанешь видеть в этих крохах знаки любви, все изменится. Ты станешь неуязвимой для эмоциональных манипуляций. Ты станешь невосприимчивой к его жалким попыткам втянуть тебя обратно. И поверь, ничто не пугает такого человека больше, чем тишина. Твое молчание говорит: «Я знаю себе цену». Твое молчание говорит: «Этого больше недостаточно». Твое молчание говорит: «Если я тебе нужна, приходи ко мне всем сердцем или не приходи вовсе, потому что ты — цельная личность. Тебя нельзя держать на скамейке запасных, пока он разбирается в себе. Ты не запасной план и не перевалочный пункт для чужого эго. Ты здесь не для того, чтобы успокаивать его совесть или тешить его самолюбие. Ты здесь, чтобы тебя выбрали. Полностью. И пока кто-то на это не готов, он не получит к тебе доступа. Ни сообщения, ни ответа, ни единой секунды твоей энергии. И да, будет больно. Конечно, будет. Ты живой человек, ты заботилась, ты надеялась. Но каждый раз, когда ты будешь сдерживать порыв ответить, каждый раз, когда будешь отстаивать свои границы, ты будешь становиться сильнее, яснее. Ты начнешь строить ту версию себя, которая не соглашается на крохи, потому что знает, что заслуживает целого пира.
Пусть он бросает свои крошки кому-то другому. Пусть играет в свои мелкие игры с теми, кто еще не прошел твой путь. Но не с тобой. Ты слишком долго исцелялась, пролила слишком много слез и проделала слишком большую работу, чтобы возвращаться на это эмоциональное дно. Ты больше не путаешь крохи с любовью. Ты больше не пытаешься расшифровать противоречивые сигналы. Ты больше не будешь преуменьшать себя, чтобы почувствовать себя нужной. Правильный человек не заставит тебя гадать. Он не будет полагаться на игры или намеки. Он просто придет и даст тебе все понять. Ему не нужно будет бросать крохи, потому что он будет стоять прямо перед тобой, протягивая тебе весь каравай. И пока этот человек не появится, ты будешь идти дальше, исцеляться, расти. Потому что все, что меньше настоящего, больше не стоит твоей энергии. А теперь давай поговорим о том, что ранит глубже, чем многие готовы признать. О том, кто избегал близости. Казалось, ему было все равно, пока ты страдала. Он не побежал за тобой, когда ты отстранилась. Не боролся за тебя, когда твой мир начал рушиться. Ты осталась одна на руинах разрыва, неся на себе всю тяжесть эмоций, а он выглядел так, будто все в порядке. Холодный, отстраненный, равнодушный. Ты думала, он ничего не чувствует? Вот правда, которую тебе никто не расскажет. На самом деле он боялся не потерять тебя. Он боялся увидеть, что ты идешь дальше без него, потому что человек избегающего типа уходит из отношений первым, мысленно, эмоционально, физически. Он убеждает себя, что так будет правильно. Говорит, что ему нужно пространство, что чувства уже не те. А ты, та, что была в этих отношениях всем сердцем, остаешься раздавленной. Тебе приходится собирать себя по осколкам. Ты горюешь, плачешь, пытаешься понять, что пошло не так. Ты проходишь через ад, но он просто исчезает. Он молчит. И ты начинаешь верить, что, возможно, никогда ничего для него и не значило. Но не позволяй этой тишине обмануть тебя. Такие люди – мастера в подавлении эмоций. Они не проживают боль так, как ты. Пока ты чувствуешь все и сразу, остро, глубоко, невыносимо. Они закапывают свои чувства, отталкивают их, избегают. Они всегда так делали. Поэтому поначалу они и впрямь кажутся невредимыми. Они веселятся с друзьями, выкладывают счастливые фото, смеются, живут так, словно ничего не произошло. Но под этой ледяной поверхностью уже собирается буря. И она ударит не сразу. Она ударит, когда он увидит что-то, что напомнит ему о тебе. Она ударит, когда он наконец осознает, что ты больше не ждешь. Она ударит в тот момент, когда ты перестанешь заходить на его страницу, когда перестанешь реагировать, когда опубликуешь то самое фото, где ты снова улыбаешься. Не притворно, а по-настоящему. Она ударит, когда он увидит в твоих глазах сияние, которое говорит «Я иду дальше». Вот тогда начнется паника. Вот тогда он поймет, что проблема была не в тебе. Вот тогда вся тяжесть того, от чего он сбежал, обрушится на него с полной силой. Потому что пока ты была сломлена, пока страдала, он все еще чувствовал, что контролирует ситуацию. Но как только ты начала подниматься, как только ты закрыла ему эмоциональный доступ, вот тогда он и осознал, как много ты для него значила. Именно это причиняет ему боль. Осознание того, что он не может просто вернуться, что дверь больше не приоткрыта. Потому что та, которую он оттолкнул, выросла. Ты изменилась, ты стала сильнее, ты вернула себе свою власть. И та версия тебя, которая готова была прогнуться ради его комфорта, больше не существует. Ты не стоишь на руинах в ожидании финала.
Ты сама стала финалом. Ты перестала умолять, догонять, надеяться, что он поймет. Ты выбрала себя. И это его ужасает. Потому что дело вот в чем. Люди избегающего типа не ненавидят близость. Они жаждут ее, но она до смерти их пугает. И когда рядом оказался тот, кто предложил им глубокую любовь, честность и уязвимость, это включило все их защитные механизмы. Это не твоя вина. Это его незажившие раны. Но самый большой его страх — не остаться в одиночестве, а осознать, что его любили по-настоящему, а он все равно сбежал. Проснуться однажды и понять, что у него было что-то настоящее, и он это потерял, потому что не знал, как с этим справиться. Вот почему, видя, что ты двигаешься дальше, он скучает не просто по твоему лицу или по воспоминаниям, он сталкивается лицом к лицу с самим собой, с признанием, что он потерял ту, которая была ему действительно нужна. И хуже всего то, что теперь он не может до тебя достучаться. Тот крючок, что держал твое сердце, исчез. Та версия тебя, что ждала крошек, здесь больше не живет. И вот почему он отступает еще глубже. В тишину, в свою собственную пустоту. Знаешь, почему они отдаляются, когда видят твой успех? Потому что им больно. Твой рост — это зеркало, в котором отражаются их собственные сожаления. Но есть одна истина, которую ты должна услышать. Ты их не потеряла, это они потеряли тебя. Ты была рядом, ты дарила им любовь, к которой они оказались не готовы. Ты предлагала им подлинность, а подлинность их пугала. И вместо того, чтобы дорасти до тебя, они сбежали. В этом нет твоей вины, это их страх. Это их история, с которой им предстоит разбираться, а не твоя задача — ее исправлять. Поэтому если ты ломала голову, почему они исчезли, стоило тебе вновь засиять, если сомневалась, отчего они стали холоднее, когда ты начала свой взлет. Знай, дело не в тебе. В их душе нет покоя. Твое исцеление обнажает их слабость. Твой свет лишь ярче подчеркивает их внутреннюю тьму. А твой покой напоминает им, что они так и не научились ценить того, кто был готов любить по-настоящему. И я знаю, как заманчиво поддаться, когда они вдруг появляются из ниоткуда, когда внезапно начинают скучать, ставить лайки под твоими фото, писать ничего не значащие сообщения, которые кажутся слабой попыткой наладить контакт. Но помни, они скучают не потому, что готовы тебя любить. Они скучают, потому что больше не могут тебя контролировать. Они тоскуют по своему доступу к тебе, а не по той тебе, которая стала сильной, цельной и исцеленной. Это новая ты, она их страшит. Им нужна прежняя, та, что без раздумий приняла бы их обратно. Не возвращайся. Не гаси свой свет, чтобы кому-то стало уютнее в собственной тени. Не сжимайся, чтобы снова уместиться в тесную клетку их страхов. Ты прошла слишком долгий путь, ты слишком высоко поднялась и слишком хорошо узнала себе цену, чтобы довольствоваться тем, кто ценит воду, лишь когда колодец пересох. Пусть они останутся наедине с этим горьким осознанием. Пусть почувствуют последствия своего бегства. Пусть твой рост станет для них уроком, который они не ожидали получить. Ведь ничто не ранит сильнее, чем наблюдать, как человек, которого ты оттолкнул, строит прекрасную жизнь, в которой для тебя больше нет места. А ты? Иди вперед, сияй, исцеляйся, потому что та любовь, что ты так щедро дарила им, теперь по праву принадлежит тебе. Чужое сожаление о вашей потере еще не доказательство того, что вам по пути. То, что по вам начали скучать, не означает, что нужно разворачиваться и бежать назад. Перестань считать своим долгом исцелять чужие души. Их тоска — это не сигнал для твоего возвращения. Их молчание, сменившееся цифровыми призраками прошлого, не знак свыше.
Их раскаяние — не зеленый свет, чтобы перечеркнуть все исцеление, которое ты прошла. Если у них был шанс любить тебя правильно, и они им не воспользовались, почему ты видишь в их сожалении возможность все исправить? Давай будем честны. Они не выбрали тебя, когда это было важно, не были рядом, когда ты в них нуждалась. Их слова расходились с делом, а рядом с ними никогда не было безопасно. Вместо того, чтобы встретиться лицом к лицу со своими страхами, они сбежали, отдалились. Они вели себя так, будто проблема в тебе, заставляя чувствовать, что твоя потребность в близости и душевной глубине — это слишком. И вот теперь, когда они начинают скучать, когда до них дошло, что они потеряли единственного человека, которому были не безразличны, это сожаление им придется нести самим. Это боль, это тоска, это вечное «а что, если бы…» Не твоя ноша. Нельзя возвращаться к людям, которые заставили тебя сомневаться в собственной ценности лишь потому, что они наконец-то ее осознали. Это не рост. Это повторение одного и того же урока. Тебе не нужен еще один виток эмоционального голода. Когда кто-то однажды показал тебе, что не способен принять ту любовь, которую ты предлагаешь, поверь ему. Поверь его поступкам. Поверь тому хаосу, который он оставил после себя. Твоя память может цепляться за светлые мгновения, но тело помнит все. Эмоциональные качели, ледяное молчание, тоску, растерянность. Вот что они тебе дали. И теперь они скучают. Но это не значит, что они готовы. Не значит, что изменились. И уж точно не значит, что внезапно научились любить. Это лишь означает, что они, наконец, заметили пустоту, отсутствие твоего света, твоей энергии, того покоя, что ты несла с собой. И теперь, когда тебя нет рядом, когда ты эмоционально недоступна, они хотят вернуться. Но спроси себя, их влечет к тебе или к ощущению безопасности, которое они хотят вернуть, не приложив для этого никаких усилий? Большинство людей скучают не по тебе. Они скучают по тому, как ты заставляла их себя чувствовать. По твоему свету, твоему теплу, твоей доступности. Но любовь — это не удобство, это выбор. И если они не смогли выбрать тебя в момент твоей уязвимости, если не смогли быть рядом, когда ты открывала им свое сердце, они не заслуживают второго шанса лишь потому, что им стало некомфортно от последствий собственного малодушия. Поэтому, когда они начнут проявлять признаки тоски, не путай это с преображением. Скучать по тебе — это не рост. Это просто боль. А боль сама по себе ничего не меняет. Боль без ответственности — это лишь порочный круг. И ты в нем уже была. Перестань спасать людей от последствий их же поступков. Пусть «я скучаю по тебе» больше не будет волшебным словом, открывающим двери. Та версия тебя, что когда-то откликнулась бы на этот стук, больше не существует. Ты выросла. Ты страдала, плакала в тишине и пересобирала себя по кирпичику, пока они делали вид, что ничего не произошло. И теперь, когда ты снова твердо стоишь на ногах, они хотят вернуться. Взгляни на это трезво. Это приглашение в прошлое, из которого ты выросла. Ты не обязана возвращаться лишь потому, что они наконец ощутили твое отсутствие. Твой путь к исцелению не им прерывать. Ты не должна им ни доступа, ни еще одного шанса. Ты не должна давать им преимущество сомнения. Вместо этого вспомни, чего тебе это стоило в первый раз. Вспомни бессонные ночи, слезы, сомнения в себе. Вспомни ту себя, что молила быть увиденной. И вспомни, сколько времени ушло на то, чтобы восстановить разрушенную веру в себя. Их сожаление — не твоя проблема. Их тоска — не твоя ответственность. Если бы они действительно ценили тебя, ты бы чувствовала это тогда, а не слышала об этом сейчас. Пусть скучают.
Пусть живут с болью, которую сами создали. Пусть мечтают все изменить. Это не жестокость, это последствия. А ты иди вперед, поднимайся, вкладывай силы в ту версию себя, которая больше не соглашается на эмоциональные подачки. Настоящий успех — это выбрать себя уже после того, как они поняли, кого потеряли. Это знать, что тебе больше не нужно их одобрение, чтобы чувствовать себя достойной. Это иметь силу услышать «я скучаю по тебе» и спокойно ответить «этого недостаточно». Единственная любовь, которая теперь заслуживает твоей энергии, это та, что проявляется, когда это важно, а не только когда это удобно. Они ушли не потому, что тебя было слишком много. Они ушли, потому что их самих было слишком мало. Ты снова и снова прокручиваешь в голове одни и те же моменты, спрашивая себя, не слишком ли много я говорила, не слишком ли сильно любила, не была ли я всегда рядом, когда не стоило. Ты попала в замкнутый круг сомнений. Была ли я слишком эмоциональна, слишком открыта, слишком доступна? Нет, ты просто была больше, чем они могли вместить. И вместо того, чтобы дорасти до тебя, они сбежали. Так бывает, когда человек, закрытый от чувств, сталкивается с настоящей любовью. Он рушится, паникует, отталкивает ее. Потому что когда привыкаешь скользить по поверхности, когда привыкаешь к светской болтовне и неглубокому вниманию, тот, кто несет в себе истинную глубину, честность и подлинность, кажется чем-то пугающим. Это заставляет их чувствовать, а те, кто избегает близости, не хотят чувствовать. Чувство — это хаос. Чувство — это незнакомая территория. Чувства означают потерю контроля. И для того, кто всю жизнь возводил вокруг себя стены, твоя любовь казалась угрозой. Не потому, что она была неправильной, а потому, что она была настоящей. Но ты упорно продолжаешь винить себя. Ты думаешь, а что, если бы я была сдержаннее, холоднее, если бы играла в недотрогу? Остановись. Прямо сейчас. Тебе не нужно становиться меньше, чтобы кто-то остался рядом. Тебе не нужно гасить свой огонь, чтобы другим было комфортно. Тебе не нужно глушить свою правду ради того, кто боится взглянуть в лицо своей собственной. Ты не была слишком. Ты была в самый раз. Для того, кто способен принять такую энергию. Дело не в тебе. Дело в том, что ты отдала свое сердце тому, кто не знал, что делать со своим собственным. Ты предложила океан тому, кто тонул в страхе перед уязвимостью. Ты принесла свет в жизнь того, кто привык существовать в хаосе. И знаешь что? Это их напугало, потому что ты стала для них зеркалом. Твоя любовь отразила все то, что им еще предстояло исцелить в себе. А смотреть в такое зеркало неуютно. Это заставляет отвечать на неудобные вопросы. Поэтому они ушли. Не из-за твоей ценности, а из-за своих ран. Не позволяй их неспособности остаться заставить тебя сомневаться в силе твоей любви. Не каждый готов к постоянству. Не каждый умеет плавать в океане чувств. Некоторые могут существовать лишь на мелководье. И когда ты ныряешь глубоко, им кажется, что они тонут. И что они делают? Отталкивают тебя. Говорят что-то вроде «мне нужно время», «я не готов» или «дело не в тебе, дело во мне». И в этот раз они, как ни странно, правы. Дело в них, в их страхах, в их эмоциональной незрелости, в их привычке сбегать от всего настоящего. Но настоящий вред происходит тогда, когда ты принимаешь их поведение на свой счет, когда ты воспринимаешь их страх как свой личный провал. Вот где рана становится глубже. Потому что вместо того, чтобы ясно видеть их, ты начинаешь видеть ущербной себя. Ты начинаешь рассказывать себе историю. Если бы я была проще, они бы остались. Эта история — ложь. Опасная ложь. И если ты будешь ее повторять, то и дальше будешь соглашаться на меньшее, чем заслуживаешь, в каждых новых отношениях. Вот что тебе нужно сделать.
Перестань извиняться за свою эмоциональную глубину. Перестань считать свою честность недостатком. Перестань сомневаться в своей ценности лишь потому, что кто-то оказался не готов к той связи, что ты предлагала. Твоя способность глубоко чувствовать, открыто говорить, быть рядом, несмотря ни на что, это не бремя. Это твоя величайшая сила. И если кто-то счел ее непосильной ношей, это говорит лишь о его границах, а не о твоей ценности. Тебе не нужно снижать свои стандарты, чтобы вписаться в чью-то зону комфорта. Тебе не нужно исполнять акробатические трюки с собственными чувствами, чтобы тебя заметили. Тебе не нужно преуменьшать свои потребности, чтобы удержать кого-то от побега. Тот, кто предназначен тебе, никогда не назовет твою любовь чрезмерной. Он увидит в ней дар. Он сделает шаг навстречу, а не назад. Он ответит тебе той же честностью, той же открытостью, тем же мужеством, что приносишь ты, и сделает это без просьб и уговоров. Потому что настоящая любовь не отступает, когда все становится по-настоящему. Она остается. Она работает. Она выдерживает любой шторм. И если они не смогли этого сделать, если они заставили тебя почувствовать, что любить их – это тяжкий труд, значит, они никогда не были готовы к тем отношениям, которые ты способна построить. Вот правда. Ты не просишь невозможного. Ты просто просишь не у того человека. Хочешь честности? Ищи того, кто ценит искренность. Хочешь глубины? Выбирай того, кто не боится нырнуть. Хочешь постоянства? Будь с тем, кто проработал свои страхи и исцелил свои раны. Но прекрати учить эмоциональной зрелости того, кто отказывается даже признать, что он не зрел. Ты имеешь право хотеть того, чего хочешь. Ты имеешь право проявлять себя целиком, любить открыто и ждать того же в ответ. Это не слабость, это сила. Это то мужество, на которое большинство людей никогда не решается. А ты решилась. Ты была смелой, ты была настоящей, и тот, кто не смог этого выдержать, попытался убедить тебя, что твоя смелость — это проблема. Это не так. Твоя задача теперь не сжиматься, а расти. Расти до той версии себя, которой больше не нужно одобрение тех, кто закрыт от чувств. Расти в уверенности, что твоя любовь мощная, священная и предназначена для того, кто будет ее ценить. Поднимись над потребностью что-либо доказывать людям, которые с самого начала были не готовы тебя принять. Потому что в тот момент, когда ты перестанешь называть себя слишком, ты станешь по-настоящему свободной. И тот, кто заставил тебя чувствовать себя слишком яркой, слишком любящей, слишком эмоциональной, однажды оглянется и поймет, что потерял нечто невероятное. Не потому, что тебе чего-то не хватало, а потому, что он оказался слишком мал, чтобы удержать то, что ты принесла в его жизнь. И это лучшее завершение истории, которое тебе нужно. Тебе не нужно отвечать грубостью, не нужно писать еще одно сообщение, не нужно добиваться объяснений или доказывать, как сильно ты выросла. Знаешь, в чем истинная сила? В молчании, в успехе, в самоуважении. Ты побеждаешь, когда уходишь и не оглядываешься. Ты побеждаешь, взлетая так высоко, что им уже не дотянуться до той тебя, которую они когда-то пытались сломить. В какой-то момент нужно понять, отдавать им еще хоть каплю своей энергии, своего внимания, своего ответа, значит подпитывать ту самую динамику, которая причиняла тебе боль. Когда ты догоняешь, объясняешь, пытаешься доказать свою правоту или ценность, ты возвращаешь свою силу тому, кто обошелся с ней небрежно. Он ее больше не заслуживает. Наступает момент, когда ты прекращаешь ждать извинений, сообщений или запоздалых «теперь я все понял». Наступает момент, когда ты перестаешь бороться за связь, которая держалась лишь на твоих усилиях. И когда ты, наконец, замолкаешь, не из злости, а из силы, это молчание становится твоим щитом.
Оно говорит все, что нужно было сказать. Потому что вот в чем дело. Токсичные люди не боятся споров. Они живут ими. Они питаются драмой. Они жаждут твоих эмоциональных реакций. Они хотят, чтобы ты кричала, чтобы плакала, чтобы умоляла. Потому что каждая твоя реакция заставляет их чувствовать себя важными. Но когда ты не даешь им ничего, вот что их ломает. Когда ты не отвечаешь, не проверяешь их соцсети, не тянешься к ним снова, вот тогда они ощущают последствия своих поступков. Твое молчание — это не слабость, это контроль. Твой успех — самое громкое заявление, которое ты можешь сделать. Когда они увидят, как ты сияешь, как ты поднимаешься, как ты живешь полной жизнью без их присутствия, одобрения или внимания, вот тогда до них дойдет. Не потому, что ты пыталась заставить их пожалеть, а потому, что ты стала неоспоримо целостной без них. Понимаешь, люди ожидают, что ты останешься сломленной, что будешь ждать, тосковать, застрянешь в бесконечных размышлениях о том, что пошло не так, но ты переписываешь этот сценарий. Хотите знать, в чем истинная сила? В молчании, в успехе, в самоуважении. Вот как вы побеждаете, не устраивая сцен, не пытаясь доказать свою правоту, не умоляя ушедшего человека наконец признать вашу ценность. Вы побеждаете, уходя и никогда не оглядываясь. Вы побеждаете, взлетая так высоко, что им уже никогда не дотянуться даже до обломков той личности, которую они когда-то пытались разрушить. Поймите, токсичные люди не боятся открытых столкновений. Они жаждут их. Они питаются драмой, упиваются вашими эмоциональными реакциями. Они хотят, чтобы вы кричали, плакали, умоляли, потому что каждая ваша реакция дает им ощущение власти. Но когда вы не даете им ничего, вот что их ломает. Ваше молчание не слабость, а полный контроль. Ваш успех – самое громкое заявление из всех возможных. Наступает момент, когда вы прекращаете попытки переписать эту историю. Когда вы перестаете ждать извинений или сообщения со словами «теперь я все понял». Когда вы замолкаете, не из злости, а из обретенной силы, ваша тишина становится вашим щитом. И эта тишина говорит больше, чем любые слова. Люди ждали, что вы останетесь сломленными, но вы перевернули сценарий. Вы лишили их той реакции, на которую они рассчитывали. Вы обратили боль в силу, а разбитое сердце — в неутолимую жажду жизни. Вы перестали умолять себя, чтобы кто-то другой на вашем фоне казался значительнее. И в этот миг вы стали неуязвимы. Давайте поговорим о самоуважении. Это не то, о чем кричат в сети. Это то, чем живут в реальности. Оно в границах, которые вы отстаиваете, в людях, которым вы навсегда закрыли доступ к себе, в стандартах, от которых вы больше не отступаете. Это ваш выбор — снова и снова выбирать себя, даже когда больно, даже когда велик соблазн вернуться к тому, что было привычным. Самоуважение — это готовность пережить временный дискомфорт, чтобы не жить в вечной дисфункции. Вы жаждете мести? Хотите поставить точку? Хотите, чтобы они осознали, кого потеряли? Тогда прекратите им в этом помогать. Пусть они тонут в своей тишине, пока вы создаете нечто настолько прекрасное, что в новом человеке они вас просто не узнают. Вам не нужно их одобрение вашей трансформации. Вы и есть эта трансформация. Вы тот, кто поднял себя с колен, кто исцелялся в одиночестве, кто выплакал всю боль на странице дневника и переосмыслил каждое воспоминание, что когда-то заставляло чувствовать себя ничтожным. И посмотрите на себя теперь, сильнее, мудрее, яснее понимая,
чего вы на самом деле заслуживаете. Ваше новое «Я» — вот настоящая победа. Возвысьтесь над желанием что-то доказывать тем, кто изначально не был способен вас принять. В тот миг, когда вы перестанете верить, что вы слишком интенсивны, слишком эмоциональны, слишком сильно любите, вы обретете подлинную свободу. И тот, кто когда-то внушал вам это, однажды оглянется и поймет, что упустил нечто невероятное. Не потому, что вам чего-то не хватало, а потому, что их собственный мир оказался слишком тесен для того света, что вы принесли в их жизнь. И это самая исчерпывающая точка в вашей истории. Та, что вам была так нужна.